очень амбициозно, а я обожаю амбициозные компании. Но когда это не на пустом месте сделано, понимаете, когда вы приезжаете на производство и видите такое высококлассное оборудование, вплоть до гигантских 3D-принтеров и так далее, ты понимаешь, что люди настроены серьезно, что это не просто разговор о высоком дизайне и о том, что пора привлечь дизайнера или попасть в какой-нибудь журнал и так далее. Ты понимаешь, что это серьезная работа, потому что производство, дизайн дизайном, но есть еще производство. Вот эта эстетика дорогих материалов, и не только там, где все видят, а там еще и где видит хозяин, да, каждый день. Это, конечно, большого стоит.